Mercies of Sri Guru and Gauranga. Now we have come to the supremely pure, transcendental holy place, the temple of Dhameshwara Mahaprabhu. По беспричинной милости Шри Гуру Гауранги мы пришли в это чрезвычайно возвышенное, трансцендентное место, храм Господа Дамешвара Махапрабху. The Sevita Vigraha of Sri Vishnu Priya Devi. Это Sevita Vigraha, Vigraha, которой поклонялась Шри Вишну. Lord Narayan in Vaikuntha has three shaktis. У Господа Нараяны на Вайкунтхе есть три шакти. Shri, Bhu, and Lila. Shri, Bhu и Lila. So in the pastimes of our Gonarayan, Sachinandan, Gohari, so the Shri Shakti was manifest in the form of Lakshmi Priya Devi, and we visited her birthplace today. Сегодня мы посетили Вайкунхапур, место рождения, проявления Шри Шакти Господа Лакшми При, супруги Господа Чайтаньи Махапрабху. The translation is better than the original. So, and the Bhu Shakti of Shri Gaura Narayan appeared in this world as Vishnu Priya Devi. А Бху Шакти Гаура Нараяны пришла в этот мир в облике Вишну Прия Деви. Sachi Mata, every day she used to go to the ghat at the Ganga to worship Ganga Devi. Каждый день мама Шачи ходила к Ганге, к гату, чтобы почтить Гангу Деви. At that time, a very young and beautiful and very qualified girl named Vishnu Priya also used to worship Ganga at that ghat. И одновременно каждый день там поклонялась Ганге юная красавица Вишну Прия. And every day when she saw Sachi Mata, she used to come and give pranams to her and take the dust from her lotus feet. Каждый день, когда она видела маму Шачи, она подходила, кланялась ей, касалась ее стоп, чтобы получить ее благословение. So one day Sachi Mata. Однажды мама Шачи. One day Sachi Mata, she gave a blessing to that girl. Мама Шачи благословила девочку. She said, "Oh, may you attain a very qualified husband." Она сказала, пусть у тебя будет очень достойный муж. So, just when Sachi Mata gave that blessing, и как только мама Шачи дала это благословение, it occurred in her mind. Она подумала про себя. Actually, she would make a very good wife for my son. На самом деле, она была бы замечательной невесткой для меня. Because Nimai Pandit, he had been married to Lakshmi Priya, but while he was away traveling and teaching in Bangladesh, Lakshmi Priya was bitten by the snake of separation and she passed away. Потому что до этого Nimai Pandit уже был женат на Лакшми Прии, но во время его странствий в Бангладеше ее укусила змея и она умерла. And because Nimai Pandit's elder brother Vishwarup, at a very young age, he accepted the renounced order of life and left home. So Sachi Mata was always in anxiety that her second son, Nimai, he would also leave home. So she was very concerned that he should be married again. Лакшми Прия умерла от укуса змеи разлуки со своим супругом. И мама Шачи очень волновалась по поводу будущего своего юного сына, потому что у нее уже был печальный опыт того, что его старший брат Вишварук
отрекся от мира и ушел из дома в юном возрасте. Она потеряла одного сына, она страшилась, что Нимай Пандит тоже может решить оставить дом и стать монахом. So, Sachimata made some inquiries and discovered that this girl, her name was Vishnupriya, and she was the son of a very high-class Brahmin pandit who was very wealthy, named Sanatan Mishra. И мама Шачи решила разузнать о том, кто эта девушка, которая так ей приглянулась у Ганги. Она разузнала и узнала, что это дочь одного брахмана, Санатаны Мишры, очень брахмана из одной из высших каст брахманской. So in the villages, if you want to arrange a marriage between a boy and a girl, then you have to go to the local matchmaking Brahmin, who is an astrologer, who can see about the compatibility of their charts and negotiate the wedding. И в деревне перед тем, как можно завести речь о свадьбе, нужно навестить местного астролога брахмана, который посмотрит на гороскопы невесты и жениха и решит, возможно ли это женитьба. So in Mayapur at that time, his name was Kashinath Pandit. И Кашинат Пандит был таким брахманом в Майяпуре. So Sachimata sent someone to invite Kashinath Pandit to come to her home. Мама Шачи попросила кого-то из слуг отправиться и пригласить Кашината Пандита к себе в гости. So she received him with great honor. Она приняла его, почтила. And then she said, "It is my desire that my son Nimai Pandit should marry Vishnupriya, the daughter of Sanatan Mishra." Она сказала, мне бы очень хотелось, чтобы мой сын Нимай женился на дочери Санатаны Мишры. But I have some reservations. У меня есть сомнения по этому поводу. Will Sanatan Mishra accept this proposal or not? Я переживаю, согласится ли на такой союз Санатана Мишра. Because if a marriage should take place, there should be of equal status. Потому что наши семьи не совсем на одном уровне, потому что обычно союзы происходят среди равных семей. And Sachimata was poor. Сачимата была бедной. And he was very wealthy. А он был очень состоятельным брахманом. He was a pandit with a great reputation. Великим известным пандитом был, с хорошей репутацией. Her family had a reputation for being somewhat, let's say, eccentric. А их семья считалась странной такой в деревне, эксцентричной, мягко сказать. So she opened her heart and expressed her reservations. Мама Шачи поделилась своими переживаниями с этим брахманом. Говорит, я волнуюсь, что они не согласятся на такую женитьбу. But Kashinath Pandit was enamored with the divine golden beauty of Nimai Pandit. Был пленен золотой аурой Нимай Пандита. He said, if Sanatan Mishra will not give his daughter to Nimai Pandit, then to whom in the universe will he give his daughter? Мама Шачи, да вы о чем переживаете, если Don't worry about this. Если Санатана Мишра не отдаст свою дочь Нимай Пандиту, то кому он сможет ее отдать в этой вселенной? Говорит, я обо всем сам позабочусь. In the meantime, в это время Sanatana Mishra, who was actually an incarnation of Satrajit Maharaj, который был воплощением Сатраджита Махараджа в Горалиле, that means he is the отец Сатьябама. Сатраджит is the father of Сатраджит. Да, он был отцом Сатьябамы. Сатьябама is also the Бхушакти. Кришна был его зятем, а она воплощение Бхушакти. I didn't give a full disclosure in the beginning. Я вначале вам все подробности не рассказывал, но сейчас вы знаете, что Сатьябама это Бхушакти. So just as Lakshmi Priya is the incarnation of Rukmini, Vishnupriya is the incarnation of Сатьябама. Лакшми Прия это воплощение Рукмини, а Вишнуприя это проявление Сатьябамы в Горалиле. So just when Sachimata and Kashinath Pandit were having this conversation, Sanatan Mishra was praying to Krishna. И в то время, когда мама Шачи беседовала с пандитом о возможности такой свадьбы, в это время Санатана Мишра молился Господу. He had noticed that his young daughter was getting close to marriageable age. Он уже подумал о том, что дочь достигает юности, что пора скоро отдать ее замуж. Which in those days was about 9 or 10. В то время это было десятилетний возраст. Девочке было около 10 лет. So he was praying to Krishna. Он молился Кришне. Oh Krishna. Кришна. If in my life
I have done any pious activities, если я заслужил своими хорошими поступками в этой жизни, then please bless me that my daughter can be married to Nimai Pandit. Благочестие, чего-то хорошей награды, то я умоляю тебя, сделай так, чтобы моя дочь вышла замуж за Nimai Pandita. And he was praying fervently from the heart and crying. С глубины сердца он возносил молитвы со слезами на глазах, обращаясь к Господу. So then he came out of his temple room. Вот так хотелось этого, и потом он вышел из алтарной. And his wife asked him, My dear husband, а жена спросила, so what were you praying so fervently? Дорогой, ты о чем так молился? And he explained to her. И он рассказал жене. And just at that very moment, в это самое Кашинат мгновение, Пандит arrived at his home. Кашинат Пандит зашел к нему в дом. He said, "Oh, Кашинат Пандит, to what do we owe the pleasure?" Санат Мишра сказал, "О, Кашинат Пандит, чем мы заслужили такую честь твоего визита в наш дом?" He said, "I have been sent here." By Sachi, the wife of Jagannath Mishra, she wants to make the proposal that your daughter be married to Nimai Pandit. Я пришел сюда от мамы Шачи с ее идеей о том, чтобы ваша дочь вышла замуж за ее сына Nimai Pandita. Kashinath Pandit looked at his, sorry, Sanatan Mishra looked at his deity of Krishna. Thank you. You heard my prayers. Санан Мишра взглянул на свое божество Кришну и сказал, спасибо, Господь, ты услышал мои молитвы. Said, of course. Конечно же. When you're going to do something auspicious, you should not delay, you should do it at once. So we'll arrange this wedding at once. Потом говорит, это такая хорошая идея, ее нельзя на завтра откладывать. Когда предстоит сделать что-то хорошее, надо делать это немедля. This is very important teaching in life. Важный урок в жизни. You know when Lord Ram shot the arrow into Ravan? Когда Рама смертельно ранил Равану. And Ravan lay dying. Равана лежал уже умирая на земле. Lord Ram said to Lakshman. Рама сказал Лакшману. Quickly before he goes, go and ask him what is the best thing he has learned in life. What is the best advice he can give? Because Ravan is a brilliant politician, a brilliant diplomat. И Рама сказал Лакшман, ты сейчас, пока он еще жив, воспользуйся этой возможностью, пойди получи у него какие-то напутствия, потому что он гениальный политик. So, и он может дать тебе какой-то дельный совет. His knowledge, his experience, his best experience should not die with him. Поэтому его жизненный опыт, его познание, мудрость не должны умирать вместе с ним. Lakshman came and asked Ravan, oh. What advice do you have? What's your best advice you can give before leaving this world? Быстро подошел к Равану и сказал: перед тем, как вы умрете, пожалуйста, поделитесь со мной своей мудростью. Дайте мне какой-нибудь дельный совет. He said, I had a plan. Раван сказал: у меня был план. I wanted to build a staircase going up to heaven, the Swargalok. Я хотел построить лестницу, которая вела бы в рай. So that everyone, without doing yagyas or austerities, can just go to heaven. Чтоб любой, не совершая никаких яги, никаких ритуалов, мог по этой лестнице взойти в рай. He was like all demons in this world who want to make a utopia for everyone, but without God. Он такой глупый. Without religion. Такой романтик, сентименталист, который, не признавая Бога, надеется, что в мире будет утопия какая-то. Demon. This is the mentality of. Это демонический менталитет. So he said, but I was busy in so many other things, and I kept putting it off, and now it's too late. I have no chance. Он говорит, но я продолжал этот проект все откладывать и откладывать, потому что был так занят другими делами, и сейчас все уже не успею построить эту лестницу. But when I got this idea to kidnap Sita, I immediately became enthusiastic and did it, and now because of that, my entire kingdom is destroyed, burned to the ground. All my family members are dead, and I am also dying. Но как ни странно, когда я желал Ситу, я не откладывал эту идею ни на секунду. Тут же постарался воплотить эту идею в жизни. Теперь посмотри, что со мной произошло. Я потерял царство, все разрушено, моя семья погибнет, я погибну. So my advice is this. Мой совет тебе следующий. If you have the idea to do something auspicious, do it at once. Если тебе пришла в голову идея сделать что-то благодатное, хорошее, то делай это, не откладывая. And if you have the idea to do something wrong, then think about it 100 times. А если какая-то поганая идея в голову пришла, то лучше помедли 100 раз, продумай это и оттяни как можно дольше перед тем, как действовать. Обдумай все последствия. Good advice. Хороший совет. Vaishnava knows how to take a jewel from a filthy place. Vaishnava знает, как драгоценность из испражнений достать. So Sanatan Mishra said, we should make the wedding at once.
И Санат Мишра сказал, давайте не откладывать, объявляйте свадьбу. So then the news spread everywhere. Новости разошлись по Навадвипе. Будиманта Кан, who was very wealthy, he announced, I will bear the complete expense of the entire wedding. Богатый Будиманта Кан огласил, я проспонсирую эту свадьбу сам. And the Brahmin Sanjay Mukunda, in whose house Nimai Pandit has his toll, he said, why should you get all the credit? I will also give a portion of the expenses for the wedding. Санджай Мукунда, браман, в доме которого была расположена школа Нимай Пандита, сказал, ну с какой стати ты будешь спонсировать все? Я тоже хочу внести свою лепту в эту свадьбу. Я тоже хочу пожертвовать что-то на это. Будиманта Кан said, Будиманта Кан сказал, my dear Санджай Мукунда, мой дорогой Санджай Мукунда, this is not just going to be like a little wedding reception for some poor brahmanas. This is going to be a celebration fit for a prince. Ты недопонял, это не будет какая-то обычная свадьба для бедных брахманов. Это будет такая помпезная церемония, достойная царя. So just leave this to me, I've got this covered. Поэтому дай-ка я позабочусь об этом. So then the day came. И наступил день свадьбы. And Nimai Pandit was dressed very beautifully. И наряженный с ног до головы Nimai Pandit. And he was carried on a palanquin through the streets of Navadvip. Сидел на паланкине, его несли по улицам Навадвипы. Hundreds of brahmanas were chanting Vedic mantras. Сотни брахманов радостно воспевали ведические мантры. Hundreds of musicians were playing drums and blowing horns and playing different instruments. Сотни музыкантов играли в оркестре, дули в раковины. Thousands of people were singing and dancing. Огромные толпы радостно подпевали музыканты. Oh, 33 million demigods from all over the universe. They took form of different Navadvip buses and they joined in the procession. 33 миллиона девот, они приняли облик Навадвипа баси и присоединились к этой процессии. And in their forms of Swargalok, they were showering flowers. А те, кто в своих формах, которые находились на Сварге, они бросали лепестки цветов на землю. And this tremendous procession это удивительное at the house of Sanat and Mishra. Шествие дошло до дома Санатны Мишры. And there was a beautiful ceremony. И там состоялась очаровательная церемония. And when Sanatan Mishra put the hand of his daughter in the hand of Nimai Pandit. И когда Санатна Мишра вложил ладонь дочери в руку Нимай Пандита, everyone felt as if they were transported to the spiritual world. Все почувствовали, как будто бы они перенеслись в духовный мир. They looked and it was as if they were experiencing the marriage of Rukmini and Krishna. Им показалось, что они находятся на свадьбе Кришны и Рукмини. Some of them looked and they felt the ecstasy as if they were seeing the marriage of Rama and Sita. А другие чувствовали себя свидетелями свадьбы Рамы и Ситы. And everyone felt transported to the divine realm. Все чувствовали, что они находятся в духовном плане существования. So in this way Vishnupriya came and lived with Nimai Pandit. И с тех пор Вишнуприя стала жить в доме Шачи Маты с Нимай Пандитом в Майяпуре. She was always very, very humble, and her mind never thought of anything but the lotus feet of her husband. Она всегда была очень кроткой, очень ласковой, и не думала ни о чем, кроме того, как угодить своему супругу и услужить его лотосным стопам. But she was very young. Но она была очень юной. So by the time she got to the age, к тому времени, как она повзрослела, where their relationship would become more romantic, когда их отношения могли стать более романтичными, Nimai Pandit went to pilgrimage to Gaya. К тому времени Nimai Pandit уже отправился в Гаю. And when he came back, he was Rasik Bhavuk Nimai. И он вернулся совсем иным, он стал Rasik Bhavuk Nimayam. He was so absorbed in love for Krishna that he did not interact with Vishnupriya Devi. Ему уже тогда было не до жены, потому что он был настолько поглощен любовью к Кришне, он даже не замечал супругу. He would not even allow the name of a woman to enter his ear. Он даже не хотел слышать имя женщины. But still, she was fully devoted to serving him. Но она все равно была полностью предана ему. She is the complete embodiment of love for Sachinandan Gaur. Она олицетворение любви к Сачинанда Гора Хари. So we'll leave it there. И на этом мы завершим эту катху. Tomorrow we'll go to Nidaigata. Завтра, когда мы будем у Нидайгата, and we'll continue the history of their relationship. Мы услышим продолжение истории их отношений там. Right now we are very happy to remember the beautiful relationship of Sachinanda Gauri and Vishnupriya. Помнить о их свадьбе, их чудесных отношениях, совместной семейной жизни. She is the embodiment of Navada Bhakti.
Она олицетворение Навада Бхакти. Служит Махапрабху посредством всех девяти анг бхакти. But with some mariyada. Но соблюдая мариаду, этикет. So you're very fortunate to come here, give pranam. We'll go up now onto the altar there, and the Vishnu Priya was worshipping Mahaprabhu's vigraha, and also she worshipped his shoes. So Mahaprabhu's shoes are here, so you can come and give pranam, pranami, and have the blessings of Sri Chaitanya Mahaprabhu's shoes. И вы неописуемо удачливы, что вы пришли в этот храм, вы сможете получить даршан Севита Виграхи, которая поклонялась Вишну Прия. Также там хранятся сандали Чайтани Махапрабху, которым она поклонялась. Вы сможете поручить даршан этих сандалий тоже. Вишну Прия Кида, Вишну Прия Пранадана Сачинандан Горина Дебьяри Кида, Ай Гор Преманандан. So you can touch the lotus shoes of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Leave pranam, do pranam, and leave pranami here for the seva of Thakurji. Everyone touch.